Всю свою жизнь он посвятил э, духовному развитию. Соответственно, и в работах его, как он говорил, он писал всего, ну, работы он делал всего на 2%. Все остальное делали э, святые. 5965 имен, которые он называл. Святых, которые с ним работали. Это совершенно разные конфессии. Речь не идет о религии, речь идет о Вселенной. Потому что через него пошла энергия создания мироздания. И вот это он выкладывал в свои работы. Поэтому, когда люди соприкасаются с ним, когда находятся в, в этой обстановке картин, они называются цветностями, он их так называл, то картины это цветность если переводить на наш обычный язык это цветотерапия да, вот обычный язык совершенно чему я так говорю обычный или необычный потому что на наших выставках не бывает случайных людей я много выставок открывал я знаю что здесь только те люди которые понимают о чем я сейчас говорю случаи у нас подтверждающих этого огромное количество и для кого не секрет, что сегодня идут разные передачи по убийству экстрасенсов и так далее. Есть люди, которые чувствуют, которые видят, которые предсказывают. И в основном с нами такие люди работают. Потому что они читают информацию с этих цветностей. Для обычных людей это будет такое непонятное состояние, когда ты приходишь куда-то и получаешь полное умиротворение состояние любви, гармонии. И это все происходит прямо здесь, прямо сейчас.